Приветствую вас на нашем канале сегодня. Мы обсудим мощную тему, которая может изменить вашу жизнь, если вы когда-либо сталкивались с разрывом отношений или хотите вернуть женщину, которая была для вас важна. Это видео именно для вас. Мы расскажем, как философия стоицизма может стать вашим лучшим инструментом для личностного роста и достижения гармонии. Вместо того, чтобы пытаться контролировать ини, мы покажем, как работать над собой, чтобы ваши действия привели к естественному возвращению партнера. Друзья, поддержите этот ролик лайком, а также подписывайтесь на канал. Стоицизм – это философия, которая учит нас управлять своими эмоциями и сохранять контроль над своей жизнью, независимо от обстоятельств. В жизнь свою жену в этом видео мы расскажем вам, как правильно управлять своим поведением, эмоциями и мышлением, чтобы она сама захотела вернуться. Будьте готовы узнать уникальные и проверенные временем подходы, которые помогут вам стать лучшей версией себя. Почему это инст в отношениях? Музыка, горечь и желанием вернуть любой ценой. Мы начинаем пытаться уговорить человека вернуться, пишем сообщения, пытаемся объясниться, что-то доказать, но эти действия зачастую отталкивают именно в таких ситуациях. Стоицизм приходит на помощь. Философия стоицизма учит нас контролировать других людей. Реакции и действия – это ключевой момент, который многие упускают. Важно понимать, что когда вы показываете, что справляетесь с ситуацией и становитесь сильнее, вы становитесь привлекательнее в глазах бывшего партнера. Вместо того, чтобы погружаться в отчаяние, вы начинаете работать над собой и укреплять свое внутреннее «я». Это и есть тот магнетизм, который может вернуть обратно в вашу жизнь. И краткий контроль над эмоциями – первый шаг к возвращению. Первая ошибка, которую совершают многие мужчины после разрыва – это эмоциональные порывы, звонки, просьбы вернуться. Все это демонстрирует неуверенность и слабость. Стоицизм учит нас тому, что нужно научиться контролировать свои и не подъем. ССТ это не только показывает вашу внутреннюю силу, но и вызывает уважение. Женщины инстинктивно тянутся к мужчинам, которые умеют сохранять спокойствие в любой ситуации. Второе, развивайтесь как личность вместо того, чтобы погружаться в воспоминания и сожаления. Посвятите это время своему развитию, работайте над своим телом, умом. Ирвин всегда обращает внимание на мужчину, который двигается вперед, растет и не останавливается. Стойки считали, что развитие – это путь к свободе, свобода от страха, сомнений и зависимости от мнения других людей. Когда вы демонстрируете полной жизнью без кого-либо, это становится невероятно привлекательным. Третий, не пытайтесь контролировать. Одна из главных – это попытка контролировать действия другого человека, но реальность такова, что мы не можем изменить другого, мы можем изменить только себя. Стоицизм учит нас тому, что все, что вне нашего контроля, не должно нас волновать. Это ключевая концепция, которая поможет вам не только пережить расставание, но и построить более здоровые отношения в будущем. Когда женщина видит, что вы не пытаетесь контролировать, не давите на нее и уважаете ее выбор, она начинает уважать вас еще больше. Четвертый, станьте примером мужской стойкости. Марк Аврелий, один из величайших стоиков, говорил: будь таким, каким ты хочешь видеть других. Это означает, что если вы хотите вернуть женщину, вы должны стать тем человеком, к которому она захочет вернуться. Станьте примером мужской стойкости и уверенности. Женщина не может не заметить изменений, когда вы начинаете жить с достоинством и уверенностью. Пятый, не показывайте, что вам плохо без нее. Многие мужчины совершают ошибку, показывая свое отчаяние. После разрыва они пытаются доказать, что жизнь без партнера стала хуже, что они страдают, но это лишь отталкивает вне этого. Стоики советуют гость. Не показывайте свою слабость. Это не значит, что вы должны игнорировать свои чувства. Это значит, что вы не должны демонстрировать их на показ. Важно помни, что привлекает уверенность в себе, а не жалость. Шестой, продолжайте
Жить полной жизнью многие мужчины после расставания начинают ограничивать себя в удовольствиях и радостях жизни, погружаясь в грусть и сожаление на и. Жизнь продолжается, и мы должны находить радость в каждом ее моменте, когда вы продолжаете жить полной жизнью. Путешествуете, занимаетесь спортом, встречаетесь с друзьями, заводите новые хобби, вы показываете, что вы не зависите от кого-то для своего счастья, это делает вас более темный. Примт. Не держите обиду, стойки считали, что обида – это разрушительное чувство, которое портит прежде всего того, кто ее носит в себе после расставания. Легко почувствовать обиду или даже злость, особенно если это было неожиданно или несправедливо, но важно научиться прощать. И отпускать. Это не только освободит вас от негатива, но и покажет вашу зрелость. Муж. Прощать и не держать зла. 8. Уважайте ее пространство. Одна из главных ошибок, которую совершают мужчины после разрыва, это нарушение личного пространства женщины, постоянные звонки и попытки встретиться только увеличивают дистанцию между вами. Вместо этого стойки советуют уважать ее выборы пространства. Дайте ей время подумать. Музыка. Видя, что вы не называете и уважаете ее границы, она начинает ценить это и может захотеть вернуться сама. 9. Работайте над своими ошибками. Часто в разрыве виноваты обе стороны, и важно признать свои ошибки, но не просто признать, а начать работать над ними. Стоики считали, что самоанализ и работа над собой – это ключ к росту. Если вы допустили в ней, проанализируйте их, сделайте выводы и начните работать над собой. Это покажет, что вы способны на изменения, и когда она увидит это, ее отношение к вам может измениться. Если вы досмотрели до этого момента, значит, вы действительно хотите изменить свою жизнь и вернуть ту женщину, которая для вас важна. Помните, что ключ к успеху – это работа над собой, а не попытки изменить кого-то другого. Философия стоицизма – это не просто способ справиться с трудностями, это путь к обретению внутренней силы и гармонии. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, и впереди вас ждет еще больше полезных видео о том, как строить гармоничные отношения и жить осознанной и полной музыка жизни. Уай.